Добрый день! Сегодня мы с вами продолжим наш курс видеотренировок тренировок фитнес-клуба «Стронг». Попросим Степанова Валентина продемонстрировать нам технику выполнения упражнения «Жим гантелей лежа на наклонной скамье». В исходном положении гантели находится у плеч. Валентин выполняет движение вверх, делает выдох. В момент опускания локти находится под углом 90 градусов для того чтобы грудные мышцы как можно сильнее растянулись в нижнем положении в верхнем положении гантели валентин сводит вместе для того чтобы максимально сократить грудные мышцы упражнение выполняется в ровном темпе количество повторений варьируется от 6 до 15.